Вот такая вот печурка у меня получилась. Просто пушка. Греет отлично. На минималочке стоит такое. Но еще не доделано. Видите, еще плитка даже лежит. Смотрите. Градусник. 23 градуса. Ну это вот она, видите. Закрыто поддувало по минимуму. И прикрыт шибер. Выхлоп воздуха. Вот. Также по улице идет там по стене дымоход. Потом засниму. Вот. Вот так. Здесь вот стою. Прям, ну, жар. Сколько я? Метр, два. Два от нее. 2 метра. И дышать нечем. Как-то так вот. Вот так выглядит дымоход. Эту железку закрепить надо снизу. Я там на один был закрепил. Это проволока. Это я вешал вот эту баночку. Конденсатор. Вот так он выглядит. Вот так издалека. Но сейчас поеду еще на полметра. Надо поднять. Надо докупить трубу. Поднять ее на полметра. Повыше. И будет пушка. Но здесь не касается ничего. Видите, тут 15 сантиметров шифер. Он не дает близко касаться. Как-то вот так вот. Чуть кривовато, но выставлю позже. Когда вот сюда сварю приблуду, которая будет держать с уголка. И все.